как в остольной Москве белокаменной. Вор по улице бежит с булкой маковой, не страшит его сегодня самосуд. Не до булок, Стеньку разина везут. Царь бутылочку мальвазии выдаивает, перед зеркалом свиским прыщ выдавливает, примеряет новый перстень изумруд и на площадь. Стеньку разина везут, как за бочкой бокастый бочоночек, за боярней катит боярчоночек. Леденец зубенки весело грызут, нынче праздник. Стеньку разина везут. Прет купец, треща с гороха, мчатся вскачь два скомороха, семенит ярышка плут. Стеньку разина везут. В струпьях все едва живые старцы с вервием новые, что-то шамкая ползут, Стеньку разина везут. И срамные девки тоже, под хмельком вскочив с рогожи, огурцом намазав рожи, шпарят рысью, в ляжках зуд. Стеньку разина везут. И под визг стрелецких жен, под плевки со всех сторон, на расхристанной телеге плыл в рубахе белой он. Он молчал, не утирался, весь оплеванный толпой, только горько усмехался, усмехался над собой. Стенька, Стенька, ты как ветка, потерявшая листву, как хотел в Москву ты въехать! Вот ты въехал ты в Москву. Что же, плюйте, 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 все же радость задарма. Вы всегда плюете, люди, в тех, кто хочет вам добра. А добра мне так хотелось на персидских берегах. И тогда, когда летелось вдоль по Волге на стругах, что я ведал? Чьи-то очи, саблю, парус да седло. Я был в грамоте не очень, может, это подвело. Дьяк мне бил с оттяжкой в зубы, приговаривал ретив, супротив народа вздумал. Будешь знать, как супротив. Я держался, глаз не прятал, кровью харкал я в ответ, супротив боярства, правда, супротив народа нет. От себя не отрекаюсь, выбрав сам себе удел, перед вами, люди, каюсь, но не в том, что дьяк хотел. Голова моя повинна. Вижу сам себя казня. Я был против половинно. Надо было до конца. Нет. Не в том я, люди, грешен, что бояр на башнях вешал. Грешен я в глазах моих тем, что мало вешал их. Грешен тем,
что в мире злобства был я добрый остолоп, грешен тем, что враг холопства, сам я малость был холоп, грешен тем, что драться думал за хорошего царя. Нет царей хороших, дурень Стенька, гибнешь ты зазря. Над Москвой колокола гудут, к месту лобному Стеньку ведут. Перед ним на ветру палаща бьется кожаный передник палача, а в руках у палача над толпой голубой топор, как Волга голубой. И плывут, серебрясь по топору, струги, струги, словно чайки поутру. И сквозь рыло ряжки, хари, целовальников менял, словно блики среди хмари Стенька лица увидал. Были в лицах даль и высь, а в глазах угрюмовольных, словно в тайных малых Волгах, струги Стенькины неслись. Стоит все терпеть бесслезно, быть на дыбе, колесе, если рано или поздно прорастают лица грозно у безликих на лице. И спокойно, не зазря он, видно, жил. Стенька голову на плаху положил, подбородок в край изрубленный упер и затылком приказал: давай топор. Покатилась голова в крови горя, прохрипела голова: не зазря. И уже по топору не струги, струйки, струйки. Что, народ, стоишь, не празднуя, шапки в небо, да пляши! Но застыла площадь красная, чуть колыша бердыши, стихли даже скоморохи. Среди мертвой тишины перескакивали блохи с армяков на шушуны. Площадь что-то поняла. Площадь шапки сняла. И ударили три раза клокоча колокола. От крови и чуба тяжела голова еще ворочалась, жила. С места лобного, подмоклого, туда, где голытьба взгляды письмами подметными швыряла голова, суетясь
дрожащий попик подлетел, веки Стенькины закрыть он хотел. Но напружившись, по зверье страшны, оттолкнули его руку зрачки на царе. От этих чертовых глаз зябко шапка Мономаха затряслась. И жестоко, не скрывая торжества, над царем захохотала голова. Oh!